Друзья, всем привет! Хочу вам представить простое решение, как отключить в Windows системные звуки, такие как звуки ошибок, звуки запуска Windows. У кого маленькие дети или кто-то у вас отдыхает, эти звуки очень мешают. Да, можно отключить, вот, сбавить звук просто системный. Если вы сбавили звук, то запуск Windows все равно будет играть так, как играло. Так, что мы делаем? Нажимаем на колоночку, правая клавиша мыши, устройство воспроизведения. Так, выбираем здесь звуки и вот здесь ставим без звука. Далее. Здесь снимаем галочку, нажимаем «Применить». Все. Понравилось видео? Ставьте лайки. Всем пока!